Благодарю за ожидание. Я командующая рыцари королевства Илдарен. Сможете ли вы развеять мою скуку? Первым, кто сразится с прославленным кристальным шлемом, станет юный воитель, лишь на днях испытавший себя в битве. Я говорю про Рахама, сына Гамилана Синего Клыка. И пусть бой будет честным. Начали! Мне не нужны поблажки. Рахам! Сам же сказал, что не нужны поблажки. А теперь сам Гамилан Синий Клык. Я отомщу за гибель моего младшего сына! Защищайся! Батя! Мой бедный малыш! Почему вы сражаетесь одинаково?